Ну, я считаю лично, что для такой цены и для таких параметров это просто пушка, бомба, ракета. Литий, железофосфатные батарейки, компактная, имеется все USB-шки, имеется 2 розетки, прикуриватель. Короче, заряжается также ускоренно, есть большой фонарь здесь сзади и еще даже беспроводная зарядка вверху для ваших смартфонов. Короче, все ссылки оставил вам под видео, переходите, смотрите всю информацию и характеристики, можно заказать еще и помощнее такие же станции, там все найдете. И, кстати, напишите, что еще интересного протестить вам на этой станции. Мы уже тестили телевизор по времени, сейчас котел, ну и что еще подключить сюда, вот пишите в комментариях, сделаем также видосик. Поэтому подписываемся на канал, чтобы это все не пропустить, ставим лайки и до новых встреч!